З 1 вересня в Україні збільшилися розміри прожиткових мінімумів, що обумовило підвищення мінімальних зарплат деяких соціальних та пенсійних виплат. Збільшення суми слов'янці почали отримувати вже в жовтні. Однак на свій подив і розчарування не всі одержувачі виявили збільшені державні виплати. Так, за інформацією управління пенсійного фонду Слов'янська, перерахунок пенсії згідно нормам зміненого закону необхідно було здійснити лише 53 тисячам із 80 тисяч одержувачів. Решта не під. подпадают под обумовленные критерии, и категории. Право на перерасчет ну, определялось по каждому дел и зависит от многих показателей. То есть это и вид закона, по которому назначена пенсия. Это статус человека, то есть участник боевых действий, ликвидатор, жертва нацистских преследований, шахтер и так далее. Стаж человека, период, когда назначалась пенсия, то есть до 1 октября 2011 года или после. Тобто, по большому щоту, весь піращот носить індивідуальний характер. Фахівці зазначають, розміри не всіх виплат розраховуються, виходячи з обсягів прожиткових мінімумів. Деякі мають фіксований розмір, який регламентується відповідними постановами уряду держави. Некотори виплати. постановлениями Кабинета министров определены в фиксированных размерах. То есть, например, выплата «Дети войны» установлена в фиксированный размер 66 гривен 43 копейки. То есть эта выплата не поменялась. Хотелось бы обратить внимание о том, что выплаты инвалидам третьей группы, у которых размер пенсии меньше, чем прожиточный минимум, Теж не То Тобто там доплата по постановлению кабінету міністрів України делается только до 949 гривень. І ця сума осталась в фиксированном розмірі. Крім того, не поодинокі випадки, коли для певних категорій громадян спеціалісти пенсійного фонду перерахунок провели, але по факту остаточний розмір пенсії не змінився. Перерахунок проводився, із з прожиточного мінімуму для гнітордспособних громадян. І в даному випадку, были пересчитаны составные части пенсии, которые считаются исходя из прожиточного минимума. То есть большинство людей которые получат, не имеют особых статусов, то есть это кто получает пенсии по возрасту. У большинства людей пенсия состоит у тех у кого размер пенсии там больше например 1400 1500 гривен пенсия состоит из двух частей это основной размер пенсии и так называемая доплата за сверхнормативный стаж. Кроме того, если эти люди не работали, они получали индексацию пенсии. И вот в данном случае, в связи с изменением прожиточного минимума, увеличен размер доплаты за сверхнормативный стаж. Но учитывая, что человек получал индексацию пенсии, а так как проведенный перерасчет, то есть сумма доплаты за сверхнормативный стаж увеличилась меньше, чем ту сумму, которую получал человек, то, по сути дела, человек реально не увидел, насколько увеличилась пенсия. То есть составные части пенсии увеличились, а сумма к выплате нет. Пенсионерам також варто враховувати той факт, що отриманий розмір виплат у жовтні складається із підвищеної пенсії за жовтень і доплати за вересень. Тому у листопаді ця сума буде дещо меншою. Додаткові роз'яснення щодо пенсійних

Це ті телефони, по яким можна звернутися, можна уточнити. Подібна ситуація спостерігається і з випладами певних видів державної допомоги через управління соцзахисту населення. Мова йде про такі категорії одержувачів, як інваліди з дитинства третьої групи, діти-інваліди та інваліди третьої групи загального захворювання. Ці отримувачі завжди використовували і отримували пособи в розмірі, який був рівень прожиточному мінімуму для людей, які втратили трудову Но с 2014 года в постановлении, которое регламентирует расчет пособия и пенсии таким категориям граждан, были внесены изменения. И оговаривается, что этим получателям пособия, это инвалиды с детства третьей группы, дети-инвалиды, которые не получают надбавки на уход, и инвалиды третьей группы общего заболевания, получают пособие. И доплату до своего пособия в сумме пособия и доплата не превышают 949 гривен. Почему это именно таким образом рассчитывается? Дело в том, что для этих категорий граждан размер пособия определяется не в размере прожиточного минимума в целом, а определенный процент. Ну, например, для инвалидов с детства третьей группы берется процент от прожиточного минимума 60%. Все остальное ⁇ это идет адресная доплата до определенной суммы. Так вот, с 2014 года эта доплата четко регламентируется, что она будет делаться в расчете общей суммы получаемого дохода 949 гривен. То есть мы перерасчет сделали, но получилась сумма к выплате такая же, как и была, потому что размер доплаты до 940 гривен остался... Немножко меньше. Кроме того, в интернет-выдачах появились публикации, о до размера государственной помощи при нарождении дитини связи с вырастением, подвыщением прожитковых минимумов. Фахивцы управления суда защиты населения наглошают, такая информация не отвечает действительности. Хотелось бы заметить, что перерасчет размеров пособия с сентября не затронул этот вид выплаты. По какой причине? Размер выплачиваемого пособия при рождении ребенка он оговорен в порядке призначения. Это выплаты державной помощи семьям с детьми. И конкретно в этом порядке указана цифра. Она идет в определенном жестком размере. Она не привязывается к размеру прожиточного минимума. На данный момент сумма пособия осталась та же 41 280 гривен.